Привет, друзья, с вами Илья, и сегодня у нас на обзоре посудомоечная машина Bosch модель SKT5102EU. Друзья, посудомоечная машина пришла с поломочкой, то что она гудит, ничего не делает. Еще раз говорю, это со слов клиента, который принес эту посудомоечную машинку. Довольно-таки крепкая, надежная, еще немецкой хорошей сборки, те, которые работают очень долго. И сегодня мы проговорим про эту посудомоечку, проговорим про поломку, найдем ее, устраним и непосредственно проговорим про эту поломочку, которая в этой посудомойке произошла. Вот, в принципе, наверное, все. Поехали, подключим, посмотрим. Перед тем, как мы приступим к разбору выявления неисправности посудомоечной машины, могу сразу предупредить, если у вас нет определенного опыта в ремонтах, то я посоветую вам обратиться в сервисный центр или мастерскую, или найти частного мастера. Друзья, потому что порой бывает, что человек, который не квалифицированный, влезает в определенную технику, и ремонт, как правило, бывает в 2 раза дороже, это как минимум. Или просто из-за нее могут просто не взяться те или иные специалисты, именно отказываться, потому что, скажем, придется еще устранять определенные какие-то поломки при неправильном внедрении неопытным человека, он может много что сломать, скажем так. Друзья, правильно оценить ваши силы. Вот, а мы, в принципе, приступаем к разбору этой техники. Так, друзья, разбираем мы, откручиваем. Вот здесь у нас есть такие заглушечки, да? То есть с этой стороны 2 и с этой стороны тоже 2, видно, да? Вот, мы, то есть, аккуратненько вот эти заглушечки сейчас вытаскиваем. И там будет у нас крестовая отвертка. Далее, сзади у нас тоже есть непосредственно тоже саморезики в задней части. Они у нас идут под звездочку H20. Вот. И в передней части у нас тоже лицевая панель. И мы снимаем вот эти вот саморезы. Вот здесь вот видите, да? То есть у нас верхняя часть должна отойти. Здесь у нас это крестовая отвертка обычная. Вот. А сзади у нас идет звездочка. Так, друзья, получилось у нас 16 болтиков, саморезиков, и все, и 4 заглушечки всего лишь. Все, сейчас снимаем эту стеночку. Это у нас саморезы все разные, внутренние, которые по этой стороне идут, они у нас плоской такой шапочкой. Те, которые с задней части у нас идут звездочки Т20, а те, которые корпусные, у нас идут с такой еще вот небольшой, как сказать, такой фасочкой. То есть именно чтобы у нас сама заглушка еще одевалась. То есть их не путайте. То есть их всего 4. То есть они все разные. И сейчас мы ее снимаем, крышку. Да, здесь такая небольшая сзади скотч такой заводом-изготовительным делается. Вот здесь вот его видно. Вот здесь он заделан. Вот уже перерезать, чтобы именно ее отделать. Вот она снимается. Вот она. Вот она шумка, шумоизоляция, довольно-таки нужная вещь, чтобы сама крышка у нас не прогревалась. Но мы сейчас ее сразу убираем в сторону. Вот, друзья, у нас сама посудомоечная машина внутри, командный аппарат относительно. Если кому будет интересно, по старым посудомойкам сделаем непосредственно обзор. У нас вот с этой стороны слева идет TEN, и вот он циркуляционный насос. Помпа внутреннего, которая откачивает, у нас идет там внутри. Ее здесь не видно, она под низом находится. Если понадобится, то мы сейчас сегодня ее разберем, посмотрим, как именно добраться до этого всего. Вот, а сейчас мы ее запускаем. Так, напряжение все подключено, вода подключена, канализация непосредственно у нас подключена. Все, сейчас мы ее запускаем. Ставим сразу на двоечку. Вот здесь командный аппарат, крутить только по часовой стрелке, соответственно, и запускаем. Сразу же у нас слышно, как работает насос. Это такое гудение, это именно работает насос. Находится там внизу у нас эта помпа. Сейчас бачок. Вот он у нас. Блин, какая маленькая посудомойка. Как я не привык к таким малышам.
О, посудомойка, конечно, очень хорошая. Сейчас мы сразу увидим, как у нас будет. Если будет, конечно, заливаться вода. Вот она. Стала заливаться вода. Открылся клапан подачи. И вот она у нас стала заливаться. Так, друзья. У нас что-то процесс какой-то интересный. Так, происходит. То есть она налила. Что-то гудит внутри, но ничего не происходит. Да, там YouTube, видите, сам он свои какие-то фильтра накладывает по тем, кто выражается там матом, и, соответственно, не пропускает это. Так, друзья, что-то у нас не то. Так, что-то она вообще замолчала. Слышно только такое гудение небольшое. Именно как будто что-то гудит. Я вот не знаю, слышно вам, нет. Гудит. Где-то вот здесь вот. Еле-еле слышно. Как что-то происходит, какое-то такое небольшое, низкочастотное. Да, и все. Что-то она у нас встала. Интересно. Ну, воды она налила вроде. Вот сейчас мы будем выяснять, в чем проблема. В целом, встала она у нас. Воды она налила нормально. То есть, ни много ни мало. Именно норму. И встала, стоит. Я сейчас ее отключил от напряжения. Вот. Что я заметил здесь. Отключил, промерил темп. Он нормальный. 27 Ом. Друзья, нагревается у нас помпа. Она тепленькая. Здесь может градусов 30-35. Но она не крутится. Она тихо-тихо вот так вот гудит. Прям не так вот очень тихо. Но сама циркуляционник у нас не крутится. Он какой-то капитальный, хороший. Что, друзья, сейчас мы будем делать? Циркуляционные насосы у нас идут. Здесь вот эта панелька нижняя, видно, да? Она откручивается, снимается. Сейчас я буду сливать воду. Воду она у нас сливает. Ставим на трешечку. Она у нас на все стирки, которые ставишь, ну не стирки, мойки, она у нас сразу же сливает воду. Воду сливает. Слышно, как работает помпа. Вот. То есть я ее пробовал несколько раз, все то же самое. То есть налив, процесс не происходит. Вот, и происходит у нас непосредственно стоит она. Стоит, и такой звук идет. Больше ничего не происходит у нас. Я 2 раза пробовал. За кадром, скажем так. Что сейчас делаем? Сейчас снимаем нижнюю панельку, подберемся мы к нижней части. Вот у нас сейчас будет видно, это насос, циркуляционник, циркуляционный насос, непосредственно у нас есть выходной конденсатор, мы сейчас его на емкости проверим, может быть проблема с ним. И если конденсатор нормальный, то непосредственно мы будем снимать саму помпу, прозванивать на утечки. Они в принципе все делаются, перематываются, все делаются, здесь проблем никаких нету. Вот, сейчас мы начнем непосредственно ее воду слили, переворачиваем. Заднюю часть мы, у нас в этой камере чуть-чуть есть это воды. Мы прокладываем тряпочку, чтобы у нас поддон она не затекала, потому что сейчас мы ее будем переворачивать, ставить вот эту часть. Воды уже в самом резервуаре нету, а здесь чуть-чуть есть. И чтобы у нас она не потекла в поддон, вот так вот ее ставим тряпочку и переворачиваем. Вот. Видно, да, что у нас чуть-чуть вода потекла. Страшного ничего нету. Как мы проложили тряпочку. По тряпке она все у нас течет. Мы открываем крышечку. И с этой стороны нам видно, что здесь у нас 2 самореза. Вот они. Сейчас очень осторожно ее снимаем вверх. То есть ее вытаскиваем. Вот здесь вот с этой стороны очень неудобно доставать ее. Да, вот она у нас все пружинка. Мы ее сейчас просто снимем. Вот так вот уберем ее. Вот, и у нас она будет свободно вот эта крышечка ходить верхняя. Она у нас свободно сейчас стоит. Ну, можно еще вот этой самой планочкой вот здесь вот положить ее, зафиксировать. Скажем, вот так вот, чтобы она у нас не упала. Что вот у нас циркуляционник сам. Вот это у нас находится помпа вот здесь вот. Но она у нас замечательно все работает.
Вот циркуляционник. И вот у нас, друзья, вот здесь вот видно конденсатор именно пусковой, который именно для циркуляционной помпы. Мы сейчас его снимем, начнем мы с него непосредственно. У нас здесь головка идет на 13. Вот здесь вот по технике безопасности обязательно мы разряжаем сразу этот конденсатор. Берем и разряжаем, потому что может прилететь довольно-таки очень хорошо. Вот, разрядили. Сейчас мы его проверим. Вот. А, кстати, видно, что он то ли подтек, то ли еще что-то, какая-то смола. Да. О. Вот мы сейчас его проверим на емкость. Так, емкость у нас здесь идет у конденсатора 2,5 микрофарада. Вот все характеристики в целом, в принципе, написаны на нем. Вот он. Ну, он потек у нас, друзья, конечно, видно. Будем непосредственно мы измерять вот такой вот тестером. Это у нас GM328, да, старенький. Я что-то обзорчик по нему делал года, наверное, 2,5-3 назад. Ну, довольно-таки интересная такая штука, до сих пор работает. Причем я его брал полностью разобранный. Вот. Он такой конструктор, скажем так. Кому интересно, в конце ролика я поставлю. Там был тест 2 тестеров. Это один из них. Ну, здесь уже, естественно, для себя сделали выводы. Вот, да, друзья, не забывайте разрядить его обязательно, именно, чтобы была разрядка. Нельзя измерять любые конденсаторы, именно, если вы его не разрядили. То есть, может выйти из строя сам тестер. Вот, ну, естественно, я его разрядил. Мы сейчас вставляем и смотрим, что у нас будет. Друзья, у нас вообще он показывает у нас вообще показывает 108-109 пикофарад. Пикофарад должно у нас, по-моему, быть 2500. Видите, а у нас всего лишь 109. Я вообще не знаю, как он работал. Но он вытек, конечно, друзья, он вытек. Видно, да? Давайте сейчас для примера я сейчас другой конденсатор новый сейчас достану и измерим мы его. Друзья, 2,5 нету. Взял я, не знаю, видно, нет, здесь 3 микрофарада. Вот такой конденсатор. Вот. 3. Ну, в принципе, так-то он пойдет по характеристикам. Вполне, скажем так. Вот. И измеряем. Мы сейчас его посмотрим. О, а у нас, кстати, друзья, и показывает сразу. Видно, да? Сори. 2808 нанофарад. Нанофарад именно. Так и должно быть. Или, скажем, 2,8 микрофарад идет. То есть, а там вообще пикофарады, там я что-то ошибся. Там, блин, там вообще десятки тысяч должно быть. Вот. Видите? То есть, если измерить, перевести те нули, то 2,8 микрофарад. То есть, или 2808 нанофарад. Вот. Друзья, сейчас мы поменяем этот конденсатор. Вот, посмотрим, как у нас запустится циркуляционник. Посмотрим прогревы на циркуляционном насосе. В пределах ли он будет, не без утечек ли он у нас. Вот, пока циркуляционный насос снимать не будем, просто поменяем конденсатор. В принципе, все. Запускаем ее. Опять на двоечку и вперед. Все, я воду всю подключил. Сейчас, как говорится, торжественный момент. Включилась у нас помпа, слив. Вот, но это у них на всех стирках, когда этих мойках, когда включаешь ее заново, то есть, соответственно, она идет через слив. Стала заливаться вода. О, друзья, слышно, да? Как работает циркуляционный насос. Блин, все замечательно, друзья, все замечательно. Все у нас заработало. Слышно, как по стенке прям бьет струя. Это хорошо. Сейчас мы будем ждать нагрев, как она у нас нагреется. Друзья, пока она у нас моется, нагревается, что могу сказать. То есть спасибо ребятам, кто помогает вести группы, особенно ВКонтакте, ребят, спасибо, что уделяете время. Да, у нас сейчас будет проект. У нас перед этим проектом будет еще стрим большой на канале. Мы будем обговорим
какой бы материал выдавать, и нужно ли его вообще выдавать на общее обозрение, потому что был видео по Бошу, где я поменял блокировку, там целая куча, вот ты ее не разобрал, ты не объяснил, я объяснял, что будет статья, и мы теперь любой материал, который будет именно какой-то внутренний, мы обговаривать, стоит его или нет, вот, потому что некоторый материал у нас будет закрыт, да, друзья, именно закроем, это пока, мы пока до вашего стрима, пока с вами со всеми не пообщаемся, это будет, примерно, в декабре, в конце, в январе, мы с вами сядем, какие-нибудь празднички, вот, устроим стрим, я там предупрежу вас всех, и вы мне скажете свою именно версию, стоит, нет. Если да, стоит, то будем как бы выдавать именно материал на канале, чтобы не было там, скажем, недовольных мастеров, сообществ целых, которые на меня нападают, пишут мне письма такие серьезные, вот. Друзья, еще предлагаю, что какую тему сделать, предлагаю выбирать 1-2 комментария и их обсуждать, тоже очень интересная тема, что вы пишете, я читаю, я постоянно читаю, ребят, не всем успеваю отвечать, но читаю практически все комментарии, которые вот пишите, я на следующий день, прямо или сразу же, или на следующий день стараюсь их читать. Спасибо большое, что вообще в целом это высказываете свою точку зрения, мне очень интересно, ничего не удаляю, потому что из принципа, если даже меня ругаете, это нормально, ну, это ваше мнение, то есть чем вы наполнены, то и вываливаете. Кто-то в культурной форме, кто-то в менее культурной форме. В любом случае, это мнение, я уважаю любое мнение любого человека, скажем так. Вот. И пусть, да, у некоторых есть определенная какая-то выдержка, написать именно грамотно, а у некоторых все на поверхности, все вот это, если есть определенное какое-то говно, ну, прям наверху, скажем, оно вылезает в комментарии. Друзья, в любом случае, пишите, мне очень важно именно ваша точка зрения. Ждем большого стрима именно с вами, и там уже мы подкорректируем, как бы вы эти материалы давать. Хочу отметить 2 комментария с прошлых видео. Я буду теперь замечать с каждого предыдущего видео. Будем 2 какие-то комментария обсуждать. Друзья, пишет мне про сервис 69. То есть он мне написал, вот здесь сейчас будет комментарий. А что Илюха научит, за дурака подед держит. Но хвалебный комментарий писать не забывает. И дальше идет там стишок про ворону и лисицу, как она уронила. Я думал, человек в шутку, я ему тоже написал, как бы, ну, даже, сказать, скопировал и чуть-чуть дописал от себя в такое шуточное на тему Александра Пушкина, когда он матом ругается, да, ну, позволил я себе, в целом в жизни редко, да, все знают, тут ко мне приходит, что я крайне негативно отношусь к мату, ну, бывает, но очень редко. Я ему написал, в лесу недружно жил народ, ворона, туда-сюда, средь фраеров, картишки туса, ну, кому интересно, комментарий вот он, друзья, человек на меня обиделся, пишет, читать не стал до конца, ну, если ты пишешь комментарий насчет хвалебно и цитируешь вот такие вот вещи, и пошутить, и шутку в свой адрес не воспринимаешь, что, друзья, это проблема именно в голове. Не обижайся на меня, друг, обидеть тебя не хотел, не знал, что ты среагируешь так, ну вот так, как есть. И второй комментарий мне пишет Ага, вот он твой комментарий, тоже с каких-то почитал. Комментариев очень много, там можно проговорить, потому что комментарии очень интересно пишите. Он пишет, да, ну это был ремонт какой-то Боша, там по блокировке, он мне пишет, да, в мастерской можно поразвлекаться, а ты попробуй на месте КМ3А40. Он как понимает, что именно на месте у клиентов, друзья. И не знаю, как тебе автор вот он, кстати, твой комментарий. Я могу тебе сказать однозначно. Но я поездил много по заявкам, я знаю, как ездить, и покатался и не только в городе, а еще и за город ездил, то есть брал я в свое время очень большое количество заявок, поверь мне, то есть я прекрасно понимаю, как это все сидеть и делаю довольно-таки все быстро в плане диагностики, потому что в основном это все шаблонные ремонты, из 10 заявок 9 только шаблонных ремонтов, кто работает от 10 и больше, те прекрасно понимают, друзья, что все это делается очень легко и без проблем. Вот, и выход даже по электронике я в свое время, да, сейчас покажу, ходил вот с таким вот стареньким мирлоновским ключом, вот с таким вот, друзья, да, все вы помните такой старинный, да, мирлоновский ключ, видите, все с компортом, и снимал анализ и делал это. Там лет 10 назад это было круто, просто круто, когда ты приходишь с такой штукой, чик вставляешь на тебя, вау. Друзья, это все ерунда, и можно разговаривать о чем угодно, и о диагностике, и насколько вы можете, не можете работать на выездах. Многие мастера не могут работать, и очень часто у нас проблема в том, что очень многие специалисты просто некомпетентны, потому что нету времени их развиваться, что-то читать.
сидеть. В основном все работают на шаблонах. В основном, друзья. Ну, про это мы все проговорим именно в нашем стриме. Мне будет интересно ваше мнение, друзья, пишите. Друзья, в принципе, все. Она нагрела. Сейчас мы измерим температуру. Температура у нас 47 градусов по Цельсию. Друзья, в принципе, все. Bosch работает, все замечательно. Напор у нас довольно-таки хороший. Слушай, как она бьет хорошо. Я думаю, что в целом ремонт сделали. Причину понятно, что конденсатор от времени именно емкость свою теряет. Вот, и, соответственно, здесь он потек, конденсатор. Вот, все, в принципе, видно, банально. Ремонт довольно-таки несложный. Ну, такой своеобразный, скажем, посудомойка маленькая. Клиент мог ее, скажем, принести в мастерскую, но в основном вся эта техника, все эти ремонты делаются, в принципе, у дома, у клиента, потому что вот этот запчасти, вот эти все самые ходовые мастеров, они есть. Друзья, на сегодня, в принципе, все. Посудомоечку отремонтировали, все замечательно, все работает, все функционирует. Кому понравилось, палец вверх, подписывайтесь на канал, ставьте вот этот колокольчик, который оповещение должно приходить. В последнее время вообще YouTube что-то мутит, что-то ни у кого не приходят эти оповещения. На сегодня все, друзья. Всем пока-пока, хороших вам клиентов.